Мощные прилеты по оккупантам, нарастающая паника в Крыму, летящая к нам, а затем на Кремль помощь от Соединенных Штатов. Пришедшие к нам новости сегодняшнего дня расскажу вам я. Ирина Узлова, это программа 20 минут трехсотых вывозили грузовиками. В Мариуполе мощнейший прилет по расположению россиян. Разгоревшийся накануне вечером пожар враги смогли потушить только после полуночи и после этого принялись эвакуировать раненых. В Левобережном районе, захваченного пока что россиянами Мариуполя Донецкой области, был нанесен удар по расположению российских оккупантов в понедельник 22 апреля. Как рассказал советник городского главы Мариуполя Петр Андрющенко, эксклюзивно в нашем эфире два больших расположения российских оккупантов находятся в восточной части города, в районе улицы Таганрогской. По одному из них смачно и прилетела Вкусная и точка, так сказать. По его данным, россияне смогли потушить пожар только лишь после полуночи 23 апреля и после этого принялись вывозить раненых пачками на военных Уралах. По его данным, враг понес большие потери, если не ликвидированными, то точно тяжелыми трехсотыми. На самом деле мы наблюдали этот прилет одновременно во время грозы. Это несколько скрасило все эти взрывы, которые раздавались на весь Мариуполь. Пылало там довольно долго, далеко за полночь, но потом наши люди зафиксировали, что несколько уралов выехали с той территории и уехали в сторону Новоазовска. Наше сопротивление сообщает, что это увезли раненых, потому что были тяжело ранены, а их не оставляют в Мариуполе, их всегда выводят. Либо в Новоазовск, либо в Ростов-на-Дону, ну или в Таганрог. В Мариуполе просто нету мощностей, чтобы их лечить. Остальные детали выясняем. Немного репрессий мешают нам, поскольку это все при выезде из города. Это территория вдоль показательной улицы Таганровской. И там промзона, поэтому это все нелегко зафиксировать. Но я уверен, что наши ребята справятся, и мы таки увидим, что же там произошло. Зажигательнейшие мероприятия проходили сегодня и во вражеском Таганроге. Наши парни работают, писали российские паблики, отчитываясь о как будто бы работе ПВО. Так они комментируют следы задымлений в небе Таганрога. В связи с регулярным внесезонным рассветом Бавовны на территории нашего Крыма, незаконный его глава, кремлевская марионетка Аксенов, паникует и просит крымчан не выкладывать фото и видео военных объектов, работы ПВО и результатов террористических атак, как он говорит. Призываю всех проявлять ответственность и помнить о последствиях необдуманных поступков, которые подрывают безопасность и помогают противнику, то есть нам, в военных действиях и информационной войне, сообщил так называемый глава Крыма. Ай-яй-яй, говорит также Аксенов анонсирует, что на Крымском мосту увеличат количество досмотровых комплексов в преддверии майских праздничков и курортного сезона. Но майские празднички пройдут не все. Из-за паники на дату скрепную 9 мая почему-то ни парадов, ни побед нет. Конечно, будут стараться нагадить это, шумих. них фетишизм определенный есть, вы же видите, они конкретным датам возбуждаются, и у них начинается, то есть, как бы там, бзик. То есть так, чтобы попробовать нагодить нам максимально вот, в конкретные даты, которые у нас с чем-то связаны. То есть и испортите майские праздники для того, чтобы туристы не ехали, и все это связано с именно с. той позиции, когда уделаюсь, но не покорюсь. Ехать нужно, обязательно нужно всем побывать. Ну, надеюсь, что в эти выходные уже будет большой массовый заезд, и минимум пробок, что на нашей Чингаре, что. Ждем наших на граждан, с уважением, конечно, с большим. Ой, а что-то мне возбуждается у Аксенова, по всей видимости, все. И что же случилось? Раньше же было хоть камни с неба. В России в целом отменили парад мракобесия шествия бессмертного полка на 9 мая. Второй год подряд, к слову. Решение не проводить все действия в 2024 году в очном формате связано с угрозами общественной безопасности. Об этом сообщили РосСМИ со ссылкой на сопредседателя Центрального штаба движения «Бессмертный полк России» Елену Цунаеву. По ее словам, штаб принял решение не проводить шествие в 2024 году в очном формате в связи с угрозами общественной безопасности у бессмертного полка в 2024 году могут появиться новые маразматические формы. В частности, портреты ветеранов предложили разместить на общественном, личном, служебном и речном транспорте, а также уличных медиаэкранах медиа и учебных заведениях. И себе на лбу выбейте. В прошлом году шествия бессмертного полка также были отменены в ряде регионов России, в частности, в Москве и регионах, граничащих с Украиной. Правильно, ведь полк России давно и всегда смертный, особенно на нашей территории. Шойгу тем временем пообещал больше бомбить Украину после одобрения американской военной помощи. Российская армия усилит атаки по Украине на фоне скорого возобновления военной помощи Киеву со стороны Вашингтона, заявил министр пресечения РФ Сергей Шойгу. Повысим интенсивность ударов по логистическим центрам и базам хранения западного оружия, пригрозил своим пальчиком-ковыряльчиком Шойгу на коллегии Минобороны. Он добавил, что последние недели российские войска захватили, по его мнению, Первомайская, Богдановку и Новомихайловку Донецкой области, а также, мол, расширили зону контроля в Берде и Георгиевки. Шойгу утверждает, что военные РФ владеют инициативой по всей линии боевого соприкосновения, выдавливая украинские силы занимаемых рубежей. При этом Шойгу снова и опять зеркалит грешное на праведное. Министр Кужугетович оценил потери армии Украины за время СВО, как они называют войну, почти полмиллиона человек. Во вторник на заседании коллеги Минобороны РФ он отметил, что Киев не смог достичь поставленных целей в контрнаступлении, подготовленном натовскими инструкторами. Вашингтон для недопущения краха вооруженных сил Украины намерен выделить почти 61 миллиард долларов киевскому режиму. Большая часть ассигнований уйдет на финансирование ВПК Соединенных Штатов. Американские власти цинично заявляют, что умирать за их интересы в борьбе с Россией будут украинцы. Всего с начала специальной военной операции потери ВСУ составили почти полмиллиона военнослужащих не ВСУ, а ВСУ. Не доложили, видимо, Шойгу снова о том, что на самом деле всего с начала полномасштабного вторжения потери как раз-таки российской армии составили примерно 461 тысячу 60 военных убитыми и ранеными за минувшие лишь сутки минус 800. Шойгу, лучше переставай бомбить свои же города. Не опять основа. Российский самолет случайно сбросил ракету Х-59 на Белгородскую область страны-агрессора России. Что уж на нее только не сбрасывали. Инцидент произошел 19 апреля, сообщают телеграм-каналы. Ракета приземлилась в двух километрах от села Красное. Она упала в поле и российские оккупанты уничтожали ее на месте. Отмечается, якобы боеприпас, конечно же, сошел нештатно на расстоянии 92 километров от границы с Украиной. Захватчики уничтожали ракету в поле, где она и упала. Разрушений пострадавших в результате этого как будто бы нет. Также, по данным Астры, 21 апреля ФАП-500 была найдена в районе хутора Стадников Шебекинского гор округа. Это уже не впервые с российских самолетов падают ракеты и другие боеприпасы прямо на территорию РФ. Так, буквально в марте-апреле этого года на территории России или на временно оккупированных территориях с воздушных судов оккупантов упало более 20 авиабомб, 21 плюс-минус. Российские власти обычно скрывают такие инциденты и свое рука э, неподобство. В те редкие моменты, когда власти РФ все же признают падение боеприпасов на территории России или временно оккупированных землях, они это описывают как нештатный сход боеприпасов. Точная причина, почему происходят такие случаи, неизвестна. Но мы догадываемся. А еще мы узнали, что именно удары дронов, теракты и коммунальные аварии стали главными страхами россиян. Это следует из данных Национального индекса тревожности от коммуникационного агентства «Кросс», который публикует «Коммерсант». В прошлом году страхи, связанные с ударами дронов и диверсиями, также занимали первое место в рейтинге тревожности россиян. Но за год их интенсивно снизилось. Если в январе-марте 2023 года суммарный индекс тревожности из-за них составлял 683,4 медиа-юнга, так «Кросс» называет единицу воспроизведения тревоги, то в первом квартале этого года его величина составила 148,3. Привыкли, что уж тут. Как отмечают аналитики, беспокойство из-за диверсии беспилотников подпитывали постоянные атаки Украины на Белгородскую область. На втором и третьем месте в списке основных страхов россиян располагаются аварии на теплосетях и износ инфраструктуры ЖКХ. 123,7 медиаюнка, а также теракты. 122,7. Причиной беспокойства по поводу аварии стал выход из строя коммунальной инфраструктуры в Подмосковье, Тульской, Тамбовской и других областях России, как припоминаете, этой зимой. Страх терактов усилился на фоне нападения террористов на концертный зал Кроку Сити в результате которого 145 человек погибли по меньшей мере, а 551 пострадал. Жестокость и масштаб потаки шокировали россиян, но эта реакция быстро растворилась в других темах, поэтому страх не попал даже на первое место рейтинга, отмечают аналитики. Этого так хотел Путин. Также в первом квартале этого года россияне испытывали страхи из-за новых видов телефонного мошенничества, засилия мигрантов, эскалации, противостояния России и НАТО, попыток срыва так называемых президентских путинских выборов, всплеска заболеваемости гриппом, коронавирусами, корью, а также из-за дискуссии о возврате смертной казни. Помимо этого, россияне боялись активности ГРС, крыс, мышей и бобров. И не зря они же вот дамбы и прогрызли по версии коррупционных российских властей. Но именно ситуация с разливом рек и массовым подтоплением населенных пунктов на Урале в рейтинг Кросс даже не попала. Всплеск внимания по всей стране к ситуации с паводками стал особо заметен с начала апреля, когда прорвала дамбу в Орске. До этого имели место скорее локальные истории. Их медийный шлейф не был значительным, как и продолжительность реакции людей на них в соцсетях, объяснил директор по аналитике Кросс Андрей Лебедев. Правда ли? Или ее просто пытались Скрыть. Ведь именно жители подтопленных регионов выходили на протесты и грозились с вилами пойти на Кремль. Бойтесь, россияне, и дальше. К тому же теперь время также против вас. Хоть вы так уповали на то, что именно оно станет вам надежным союзником. Время и атакам спротив. Помощь США может поступить в Украину уже в этом месяце. Посол Украины в Соединенных Штатах Оксана Маркарова не исключает, что первый пакет американского оружия после одобрения в Конгрессе может поступить в Украину до конца апреля. Как заявила Маркарова в интервью нашим коллегам из Европейской правды, она надеется, что процедура принятия законопроекта о помощи Украине будет завершена максимально быстро. И президент Джо Байден его сразу подпишет. Закон вступает в силу сразу, и также сразу наступают полномочия выделять, отправлять Украине оружие. Скажу, больше Украина и США активно работают над этими пакетами, не останавливаясь даже тогда, когда таких полномочий не было. Поэтому я думаю, что это будет очень быстро, отметила посол. Отвечая на уточняющий вопрос, Маркарова добавила, не будем исключать даже апрель, а еще не будем исключать то, что туда войдут и атакамсы дальнего радиуса действия. Мы уже использовали атакам с дальностью 165 километров. И активно сейчас работаем над тем, чтобы получить дальнобойные ракеты с дальностью в 300 километров. Мы всегда занимаем позицию, что нам нужны эти американские ракеты. И немецкие тоже такого типа нам нужны. Нам нужно все оружие. Мы ведь должны достичь многих важных объектов, и в том числе если уж говорить откровенно, то и крымский мост, в том числе. Потому что устав ООН нам дает право на защиту, подавляя огневые опасности из территории. Агрессора. Действительно, предоставление именно дальнобойных ракет «Атакамс» – одна из главных интриг с американской военной помощью Украине. Законопроект, проголосованный конгрессменами, рекомендует это президенту США, но не обязывает его сделать это. Мы знаем позицию администрации Байдена о том, что США не поддерживают украинские атаки на объекты на российской территории, международно признанной. И похоже, что конгрессмены-республиканцы вопросом об «Атакамс» делали определенную политическую ловушку для Байдена, чтобы при случае Обвинить его в нерешительности и непоследовательности. Но 22 апреля во время телефонного разговора между президентами Байденом и Зеленским эта проблема хотя бы частично была решена. И, видимо, по украинской инициативе. Президент Зеленский заявил, что сегодняшний результат в договоренностях об атаке МС для Украины и все точки расставлены. И поблагодарил президента Байдена. Я так понимаю, что ракеты Атакам все же будут в ближайших пакетах американской военной помощи для Украины. Другое дело, какие. И именно атакамсы в каком количестве и будет ли ограничение на их использование по российской территории, рассуждает политолог Владимир Фисенко. Однако на данный момент важно другое. Вопрос о предоставлении Украине дальнобойных ракет Атакамс ⁇ это еще и предупреждение американцев для России. Если Россия начнет новую волну эскалации войны против Украины, тогда западное дальнобойное оружие будет предоставляться Украине. Вполне вероятно, что в случае российской военной эскалации будут сняты и ограничения по использованию этого оружия по объектам на территории. РФ. Если США предоставляют Украине ракеты Атакам, то возникает еще одна интрига относительно дальнейшей позиции канцлера Шольца по немецким дальнобойным ракетам Таурус. Надеюсь, что и в этом вопросе будут положительные сдвиги. Кстати, в новом большом пакете военной помощи для Украины от Великобритании также есть дополнительные ракеты большой дальности Storm Shadow, которые уже очень хорошо зарекомендовали себя в военных действиях против российского агрессора. Также Маркарова отрицает, что Штаты запрещают бить по НПЗ в России. Посол Украины в Соединенных Штатах сказала нашим коллегам с Европейской правды, что не получала официальных сообщений Вашингтона с запретом для Киева бить по нефтеперерабатывающим заводам в России собственным оружием. Маркарова заверила, что ни разу через нее не было передано таких официальных сообщений. Не было официальных заявлений Соединенных Штатов о том, что мы не можем это делать, заявила она, отвечая на вопрос о словах главы Пентагона Ллойда Остина. Она напомнила о давнем ограничении об использовании американского оружия за пределами Украины. В то же время еще раз официально, как посол, говорю вам, что ни разу через меня не было передано никаких ограничений относительно того, что мы делаем непосредственно с собственным оружием, подчеркнула Маркарова. Помощь Соединенных Штатов – это только начало. Главное, как можно скорее доставить на фронт крайне необходимые артиллерийские снаряды, стабилизировав украинские линии. В 2024 году Украина должна изменить стратегию ведения войны. Год назад план был ясен. Украина должна вернуть все оккупированные Россией территории, нанеся полное поражение стране-агрессору. Но, если раньше это было возможно, то теперь уже не совсем об этом пишет издание Bloomberg. Журналисты отмечают, что Штаты находятся на пороге окончательного принятия пакета помощи Украине в размере 61 68 миллиарда долларов. И теперь Украине необходим новый план в войне. Перерыв предоставления американской военной помощи Украине уже обернулся потерями жизни, земли и военной инициативы, которые будет трудно восстановить. Сейчас необходимо новое, достижимое и последнее следовательная стратегия прекращения войны, конечной целью которой является урегулирование, пишет Блумберг. При этом переговоры об урегули урегулировании должны состояться тогда, когда Кремль поймет, что ему больше нечего выигрывать от продолжения борьбы, и когда Украина создаст средства сдерживания против любого возобновления боевых действий. Главное, как можно скорее доставить на фронт крайне необходимые артиллерийские снаряды, стабилизировав украинские линии. После этого ВСУ должны будут сосредоточиться на обороне, нанося по потери российским войскам и техники и одновременно мобилизовывая рабочую силу, необходимую для восстановления и отдыха истощенных фронтовых подразделений, отмечают журналисты издания. Отсутствие каких-либо крупных попыток контрнаступления в 2024 году должно стать частью теории победы Киева, а не свидетельством того, что Украина не может победить, пишет Блумберг. Издание добавляет, если все пойдет хорошо, Киев сможет использовать это время для перегруппировки, пополнения личного состава, средств ПВО и дальнобойной артиллерии, а также принять на борт F-16 и другую высокотехнологичную технику, которая понадобится для создания надежного, долгосрочного сдерживания будущего нападения. Для России же продолжение вторжения будет все более болезненным и трудно оправданным, подчеркивается в статье. Мощность и эффективность предоставленного пакета помощи от Соединенных Штатов Америки проанализировала в нашем эфире военно-политический обозреватель группы информационное сопротивление Александр Коваленко. Подписание Байденом не занимает много времени, и в течение 24 часов уже начнут работать логистические цепочки. Первые поставки необходимого мы увидим уже к концу апреля. В мае поставки наладятся уже так, как это было до октября 2023 года. Это два объемных пакета помощи. Мы говорим о помощи, которая больше чем за весь 22 и 23 год. Мы последние полгода держали оборону под постоянным наступлением российских оккупантов в ситуации критического дефицита всего. И это не только боеприпасов, но и техники, легкобронированной, тяжело бронированной, танков, средств ПВО. И мы устояли. Территориальные потери минимальны по сравнению с тем, какие они могли быть. Теперь мы начинаем получать помощь, но мы должны понимать, что она будет распределяться и использоваться по двум этапам. Первый – это стабилизация линии боя столкновения, усиление обороны. И вторым этапом может стать не системность контратаки, не только оборонительные действия, но и контрнаступательные действия полмиллиарда фунтов стерлингов и самый грандиозный в истории снабжения жизненно важным вооружением. Президент Украины Владимир Зеленский поблагодарил премьера Британии Риши Сунака за предоставление крупнейшего за все время пакета помощи. Туда, в частности, войдут ракеты «Шторм Шэдоу» и других типов. Сотни единиц бронетехники, плавсредств, а также боеприпасы. Благодарен Великобритании, лично премьер-министру за проявление такой решительной поддержки, а также за готовность и в дальнейшем развивать оборонное сотрудничество, особенно с акцентом на морских и дальнобойных возможностях, написал Зеленский. И по словам президента, он также обсудил с Сунаком необходимость создания действенной модели конфискации российских активов и поделился ожиданиями от предстоящего саммита мира в Швейцарии и саммита Европейского политического сообщества в Великобритании. Самый большой пакет помощи Украине от Британии. Что же мы получим? 60 лодок, в том числе рейдовые и водолазные катера, а также морские пушки. Более 1600 ударных и противовоздушных ракет, а также дополнительные ракеты большой дальности Storm Shadow. Более 400 единиц техники, в том числе 160 БМП, 162 бронемашины и 78 вездеходов. Почти 4 миллиона боеприпасов к стрелковому оружию. Таким образом, сообщает правительство Великобритании, в целом в этом финансовом году страна предоставит Украине 3 миллиарда фунтов стерлингов военной помощи. Министр обороны Британии Гран Шапс сказал, что новый пакет поддержки поможет украинцам восстановить стабильность в Европе. Этот рекордный пакет военной помощи даст президенту Зеленскому и его отважной нации больше необходимых средств, чтобы выбросить Путина и восстановить мир и стабильность в Европе, уверен он. Также напомню, британский премьер Риша Сунак посетит Польшу и Германию для обеспечения безопасности, торговли и дипломатических связей с ключевыми европейскими союзниками. В Варшаве он с премьер-министром Польши Дональдом Туском и генсеком НАТО Йенсом Столтенбергом обсудит российскую угрозу и усилия Великобритании по поддержке европейской безопасности. Защита Украины от жестоких амбиций России жизненно важна для нашей безопасности и всей Европы. Если Путину разрешат добиться успеха в этой захватнической войне, он не остановится на польской границе, сказал Сунак. Именно западная помощь позволит еще в большей мере отработать, в частности, и по вражеской стратегической авиации. Тем более, что проделанные нами ранее спецоперации имеют блестящий эффект. Сбитый Ту-22М3 бомбардировщика нет, а послевкусие осталось. Спикер командования воздушных сил ВСУ Илья Евлаш заявил, что после сбития самолета стратегической авиации Ту-22М3 россияне несколько уменьшили активность в акватории Черного и Азовского морей. Однако, по его словам, враг продолжает применять авиацию, бить кабами, управляемыми авиационными ракетами. После сбития самолета стратегической авиации Ту-22М3 россияне несколько снизили активность в акватории Черного и Азовского морей, а также после того, как нам удалось несколько разрядить их пункты управления на территории временно оккупированного Крыма. Различные радиолокационные станции несколько уменьшилось количество использования тактической авиации возле этих акваторий. Мы продолжаем всеми имеющими средствами, которые есть в подчинении воздушных сил, бороться с угрозами и ждем поддержки наших партнеров. Ждем поддержки партнеров и как минимум бездействия врагов, приближенных к России, над чем и наши союзники, собственно, работают. Соединенные Штаты нацелились на китайские банки, помогающие России в военных действиях. США разрабатывают санкции, угрожающие отрезать некоторые китайские банки от мировой финансовой системы, вооружая главного посланника Вашингтона дипломатическими рычагами, которые, как надеются чиновники, остановят коммерческую поддержку Пекином российского военного производства, пишет издание со ссылкой на источники. Но когда когда во вторник госсекретарь Антони Блинкин отправляется в Пекин, возникает вопрос, сможет ли угроза использования штатами одного из мощнейших инструментов финансового принуждения поставить точку в сложной торговле между Пекином и Москвой, которая позволила Кремлю восстановить сильно пострадавшую в результате боевых армий действий в Украине, говорится в материале. Отмечается, что Китай является основным поставщиком схем деталей для самолетов, машин и станков. Запад теперь опасается, что Россия может победить Украину в войне на истощение. В то же время Китай резко сократил поставки оборудования в Россию из-за угрозы санкций. Китай впервые с конца 2022 года сократил прямые поставки в Россию машин, механизм и оборудования, включая электрическое. В марте экспорт таких товаров упал на 15% год-году до 2,9 миллиардов долларов. Это следует из статистики главного таможенного управления КНР, с которой ознакомился РБК РФ. И, так сказать, бантик. Глядите-ка, какова фитоняшка. Олимпийскую надежду подвезли, и Арнольд Шварценеггер чисто занервничал. Глава Чечни Рамзан Кадыров после публикации расследования новой газеты «Европа» о его болезни опубликовал два видео. На одном из них он проводит совещание, на другом Типа тренируется в спортзале. По крайней мере, делает вид. Культурист, прости господи. А вот на видеосовещании, опубликованном 22 апреля, через несколько часов после выхода расследования, Кадыров сидит, как видимо, главе стола с чиновниками и обсуждает участие Чеченской Республики в войне в Украине. Издание агентства обращало внимание, что Кадырова показывают крупным планом в общей сложности около 40 секунд, но камера ни разу не задерживается на лице главы Чечни надолго. Во время крупных планов Кадырова в основном сидит в одной посе. Видео из спортзала появилось в аккаунте Кадырова во Вконтакте поздно вечером этого же дня. Насыщенный день завершился тренировками и позитивом. Физические нагрузки не только улучшают тело, но и настроение. Вечерние занятия – это отличный способ расслабиться и зарядиться энергией, говорится в подписи к посту. На видео длиной около аж полутора минут глава Чечни, одетый в спортивный костюм, разминается несколько раз, поднимает штангу лежа и делает упражнения на тренажерах. Вместе с ним тренируются еще несколько чеченцев. С одним из них Кадыров борется, укладывая его на землю. И на каждом из тренажеров Кадырова показывают всего по несколько секунд. Видео сопровождается песней, которая заканчивается словами: «Дай Бог родимый, вечность вечности живи». 22 апреля новая газета «Европа» опубликовала расследование о состоянии здоровья Кадырова. О нем я вам рассказывала вчера. Журналисты утверждают, что в январе 2019 года главе Чечни поставили диагноз некроз поджелудочной железы, а весной 2022 его здоровье стало стремительно ухудшаться из-за отказа почек и застоя жидкости в легких. Появилась одышка. Кадыров стал с трудом говорить, медленно ходить, слишком тепло для чеченского климата одеваться. По данным новой газеты «Европа», для снижения внимания к теме здоровья Кадырова российские власти решили запустить Пустить пиар-компанию, которая была призвана показать, что с главой Чечни мы все в порядке. На самом деле Кадыров таким образом просто отвлекает внимание, с какой целью мы спросили у политехнолога Бориса Тизенгаузена. И вот что он нам ответил Но, судя по всему, действительно, нет, как бы дыма без огня. Последний пару раз, когда я видел, как когда Кадыров что-то говорит, он я каким только переводчиком пытался его перевести. Не знаю, какой-то шмелиный язык, что ли. Я не знаю, что это было. Просто сейчас самое важное для Кремля в том числе, если действительно у кадыров там где-то Последние месяцы доходит, то э, произвести трансфер правильной власти все подготовить, чтобы такой же лояльный, такой же преданный встал на место. Что это же, как бы, Чечня, это э, взрывоопасный регион, мы это прекрасно понимаем. Там еще остались осталась память о том, о свободной э, Ичкере, память о тех, кто. Фактически добился этой свободы. Но пришли, пришли снова россияне и все это перечеркнули. В нездоровом теле нездоровый дух. Это я, Кадырове. А у нас пусть всегда все будет наоборот. Друзья, Ирина Узлова, программа 20 минут. Была вместе с вами. Приходите к нам завтра. Увидимся и победим.